блядь, все, и газелька стала. Ебануться вообще. Вот солнышко, для чего нужны шипы? Авария, наверное. Ну вон газель стоит. В жопу, наверное, въехал. Что такое, не пойму. Нихуя не въехал. Походу въехал в жопу. Поэтому в ботиню, наверное. И вот газелька стоит. Сегодня не хочу. Нам налево. Вот он, снег начал идти. Через 150 метров держитесь правее. Затем через 100 метров поворот налево. И вот Наташа, она, блядь, знаешь, вот, она что у Катьки увидит, и я хочу. А я хочу лучше. А я хочу круче. Блядь, ты маленькая,